Вчера в приемном покое, когда я спросила по поводу, как лечить кашель, мне сказали, короче, мне дали вот такой вот шланг, трубку, как ее обозвать, и инструкцию на русском языке. Положите трубку в рот, крепко обхватите губами шланг, спокойно вдыхайте через нос, ага, если бы он еще дышал, нормально, и выдыхайте через рот. Эффект обдува хорош, когда вода в бутылке пузырится. Подуйте 10-15 раз. Когда слизь поднимется, кашляйте или откашливайте ее из дыхательных путей. Используйте диафрагму во время дыхания. Понятно, что не нужно. Ой. Это работает. Ну, то есть у меня был максимально сухой кашель. Сейчас прочувствуется там.